нацизма самого. Но в то же время они максимально уделяют внимание тому, чтобы, допустим, ребенок, начиная с маленького такого возраста, понимал, что он живет в Германии, что Германия это великая страна, что немцы э, великий народ. Делают это очень аккуратно. Что касается США, то здесь, как говорится, без комментариев. Там дети 6 лет знают, что слушая гимн своей страны, надо стоять и приложить руку на сердце. И знают, естественно, что такое э, гимн своей страны. Это действительно в 6-7 лет. И отсюда мы сделали сравнительный анализ, э, скажем так, развития наших детей и детей Западной Европы и Штатов. Э, ну, опять-таки, к сожалению, небо и земля. И вот здесь мы по пообщались с, э, с кафедрой психологии Национального педагогического университета и легко, без проблем определили. Оказывается, сейчас по этому поводу, кстати, даже пишется диссертация довольно-таки объемная, оказывается, недопонимание ребенка маленького, скажем так, положительности своего государства, она его ущемляет на психологическом уровне. Ребенок становится более закрепощенным, ребенок становится более, скажем, нервным в отношении не только, допустим, чего-то глобального, там, я имею в виду, каких-то проблем, которые дома и так далее, но даже к понятию учитель, к понятию Товарищ по школе. Почему? Потому что товарищ по школе, своему, который сидит рядом за партой, он видит представителя народа, государства, которого критикует. Это даже не понимая разумом. Значит, мы эту проблему детально изучили, из-за чего пошли на этот эксперимент, на создание этой обетки. Самое интересное то, что э, на эту обетку была реакция самая и детей, и взрослых одновременно. Потому что многие, э, как выяснилось, <зрослые> взрослые люди, не могли объяснить нам, что такое шана. И когда они брали эту обетку в руки, они с интересом, о, ты смотри, оказывается, это это. И начинали думать. То есть э, вот целесообразность это внутреннего варианта. Допустим, то есть э, я к чему говорю, что наша обетка, фактически, она э, позволит э, воспитать, на, хотя бы начать воспитывать в детях, начиная с самого маленького возраста, любого своего государства. Оказывается, для нас это целая проблема. Мы никогда не думали, но это действительно так. То есть и начнет вкладывать в интеллект ребенка, что государство при всех наличиях наших проблем, оно есть, оно наше государство. То есть это необходимость. Вот здесь нас поддержал очень сильный ректор Национального педагогического университета Юниверского Он тоже полностью с этим согласен. Ведь вспомните, допустим, вот люди старшего поколения жили при советской власти. Я, допустим, 6 лет без вопросов мог сказать, кто такой Ленин, Юрий Гагарин и так далее. Понимаете? Каждое утро слышал по радио гимны, знал, что это гимны. Сейчас э, трудно сказать, что наши дети могут, допустим, тут уже чувствовал гордость. Или даже, вспомните, Сергей Иванович, как мы болели за хоккей, кричали Наши. Не, не их, а наши. Мы называли наши и гордились тем, что живем. В стране я не беру там идеологические аспекты, насколько правильно, неправильно, но это была наша страна, этим мы гордились, мы болели за нее, плакали за нее. Вот этой обеткой мы хотим сейчас начать первые делать шаги к тому, чтобы э, вот эти вот все традиции, э, чувство самосознания гражданина Украины у ребенка начать воспитывать с такого возраста. И причем, опять-таки, здесь очень важный нюанс. То, что ребенку о государстве Украины будет рассказывать не преподаватель. Мы сначала собирались это сделать вместе с кафедрой педагогического национального университета, но потом пришли к оптимальному варианту. Это дети должны общаться, рассказывать. Ведь у ребенка намного больше вызывает доверие, допустим, рассказ своего товарища, пусть и старшего. Для не... Иногда больше авторитет у старшеклассников, чем у учитель. Понимаете? Здесь мы просчитали ситуацию, и уже первые шаги в этом направлении значит, подчеркнули, что мы на правильном пути. Кроме того, нас обрадовало то, что масса, допустим, вот мы по системе «Контакт», там, «Фейсбук» пробили группы одноклассников, выпускников, которые сейчас формируются активно по Украине, масса интереса со стороны выпускников написать азбуку для своих э, преемников. И при том интерес, и тут же, опять-таки, напрягающих думать о государстве. То есть люди выходят в жизнь, как бы участвуя в этом проекте, они начинают думать, что действительно, мы живем в государстве, то есть это приоритет очень важный для воспитания рыбы Что касается международной э, темы, ну здесь Сергей Иванович уже сказал максимально, то есть это максимально эффективный проект э, для э, Украины в плане презентации нашего государства, популяризации нашего государства, о чем говорили, э, начиная с президента в последние выступления, и другие политики постоянно говорят, это презентация и популяризация, и притом намного эффективнее мы считаем, чем допустим, показать какой-то ролик об Украине. Почему так, почему я наберу на себя смелость делать такое заявление? Опять-таки, только по той причине, что детям тоже в Германии об Украине будут рассказывать дети. И дети, детям маленьким. А маленькие дети читают книги, как известно, вместе со своими родителями. Значит, и здесь, смотрите, какая ситуация получается. Даже родители проморгав этот ролик по телевидению, они обязательно берут в руки азбуку, которая у них остается на какое-то время, да, согласитесь, то есть они ее будут листать, она будет очень красочно оформлена нашими художниками, то есть она будет вызывать интерес. И тут же думать об Украине вместе со своим ребенком. И здесь искренность, момент искренности, когда говорит об Украине политик или бизнесмен, или общественный деятель, или взрослый, сформированная личность, многие взрослые, допустим, опять-таки мы общались с госпожой Виолой фон Крамер, которая сейчас тоже поддерживает нас в Европе, она сказала, что вы правы, потому что в любое выступление политика тоже Германия вызывает какой-то акцент недоверия. Ну да, это мы понимаем, это политика, популяризации Украины. Но когда об Украине начинают дети говорить, и тем более для детей другого государства, на психологическом уровне это вызывает максимум доверия, намного больше, чем обычная политическая реклама. То есть э, целесообразность э, этой э, акции тут обусловлена сразу многими э, в, причинами, о которых можно говорить еще целый час. Но с учетом того, что время у нас ограничено, мы ограничимся этим. И а к чему теперь? Почему мы подняли вопрос целесообразности, тем более э, перед э, журналистами? сотрудниками средств массовой информации только по той причине что участвовать в этих проектах мы приглашаем всех абсолютно абсолютно всех я же правильно сказал сергей иванович политиков и общественных деятелей и я очень сильно как главный редактор проекта надеюсь на взаимоотношения со средствами массовой информации давайте все вместе позаботимся о будущем украине в европе у нас сейчас реальный шанс очень сильно привлечь внимание но представьте себе Украина в данном случае в Европе выступит государством, призывающим к миру. Действительно, на фоне событий в Ливии, или осложнений тоже даже Беларуси, которые непрогнозируемы, при нашей сложности ситуации, тем не менее, Украина именно выступит инициатором проекта, а здесь очень важно, именно для Украины как государства. И тем более, э, ваших вас как журналистов, я прошу учесть еще внимание на то, что мы специально подчеркиваем, что это именно народный проект. То есть он будет создан написано содержание детьми. Заниматься, допустим, отбором, кто победитель этого всеукраинского конкурса, будет группа специалистов, вот начиная с нашего Харьковского Национального педагогического университета. Мы, кроме того, поговорим это еще с Академией педагогических наук, подберем специалистов. То есть целая команда, хотя отбор лучших работ мы даже будем проводить путем э, самих, допустим, участвующих в проекте, просто граждан. Выставлять у нас есть сайт, мы обязательно дадим координаты вам этого сайта. И там в форме обсуждения, чья работа лучше чтобы это не была какая-то закрытая акция, то есть все будут принимать участие. И, конечно же, средства массовой информации, я имею в виду не только, допустим, в популяризации этого проекта. Хотя э, целесообразность, я думаю, нам удалось хоть как-то вам объяснить. И э, прежде всего, э, допустим, это прекрасный повод заговорить э, на самые э, широкие темы. Опять-таки, начиная э, с вопросов воспитания, проблем образования, с чем масса проблем, вот мы работаем с детьми, и обнаруживаем массу проблем, и таких, о которых даже не думали. Вот я же говорил, допустим, даже закрепощенность личности. Что касается международных вопросов, давайте обсуждать. Я в 2009 году делал презентацию этого проекта в Харькове. На одной из телепередач можете себе представить, вот насколько своеобразный подход пошли звонки. Прямо во время эфира был прямой эфир у нас. А как вы можете рассказывать детям об Украине как о великом государстве? Это глупо звучит, да? Но давайте тогда детям рассказывать, что ней рыныч съел принцессу. Он же сильнее и Ивана Царевича сразу. То есть даже такое, вот, вот, вот такая заполитизация, что ли, я не пойму. Допустим, она приводит к дискуссии, а насколько, или вот сейчас мы обсуждали, вот мы будем показывать Украину в Европе. Целая дискуссия, а насколько можно Украину показывать Европы как цивилизованное, состоявшееся государство. Извините вы меня, даже если мы сидим в таком прекрасном зале, это уже признак цивилизованности. Я не буду говорить о других странах, но я считаю, допустим, при всех наших проблемах и недостатках, мы просто обязаны говорить о цивилизованности нашего государства и стремиться таким образом анализировать, делать выводы в дискуссиях вокруг этого проекта, вот развернуть как раз дискуссию, насколько мы действительно имеем право говорить в Европе о том, что государство Украина состоялось через 20 лет независимости. Давайте подключаться, мы вас всех приглашаем, будем рады участвовать. Опять-таки, хотя масса негатива уже, допустим, даже на первых шагах встречается, когда некоторые люди, допустим, и политики, и даже, к сожалению, и работники СМИ а сколько это будет стоить? А сколько будет стоить воспитание наших детей? Или а сколько, давайте определяться, стоит презентация Украины в Европе? Давайте будем определять цену этого и торговаться друг с другом. То есть мы приглашаем к самому такому широкому сотрудничеству абсолютно всех. И буквально начиная с этого дня в рамках публичного обсуждения, обсуждения на нашем сайте, где будут выставляться и статьи специалистов. Что касается политического окраса этого проекта, я думаю, Сергей Иванович подчеркнет сейчас более, он как руководитель проекта владеет этим вопросом, насколько это связано с политикой. А можно уточнить? Вы сейчас начинаете конкурс среди учащихся когда э, по срокам, когда все-таки планируется издать э, азбуку для Украины и азбуку для э, Европы, скажем так, mm. то есть по срокам, и все же кто будет финансировать издание этой книги, если она планируется там, Хорошо. с великолепными иллюстрациями Я и прочее. Я вам объясню. Значит, что касается сроков. Значит, э, по нашему плану, вот сейчас мы начинаем всеукраинский конкурс этот, и, кстати, положительная реакция даже со стороны тех людей, с которыми мы обговорили, да, на этой неделе, вот с понедельника у нас намечена даже уже встреча с одной из школ Харьковской области, школа имени Героя Советского Союза Константина Лишамского, который крейсерный, знаете, вот недавно плавал Альшанский, Так вот с ними, они первые заинтересовались и предложили, чтобы мы приехали к ним, объяснили суть задачи, они подключаются всей школой к этому проекту. Мы просчитали, что по, по срокам мы полностью э, укладываемся э, в написание, проведения этого всеукраинского конкурса сочинений, вот начиная с сегодняшнего дня и буквально до 30 мая. То есть э, до э, последнего звонка. Это что касается международного. Проекта. Значит, э, кроме того, вот вчера я разговаривал э, с Прокопенко его Федоровичем, ректором университета, он говорит, это вообще прекрасная идея. Говорит, можно даже предложить как бы ну, не то, что навязать, а предложить детям. Но это будет как бы ваш последний экзамен. И вот выпускникам 11 классов, которые сейчас э, будут писать содержание этой азбуки, по срокам мы предлагаем уложиться именно вот в расчете до э, 5, максимум 10 мая. Если они успеют, если мы успеем подготовить к издательству, по нашему плану внутреннюю обетку, они в 2011 году, выпускники вручат первоклассникам 2011, ведь на последний звонок, они сходятся вместе. Если мы, допустим, по срокам не успеем, то здесь вот эту азбуку внутреннюю мы будем дарить 1 сентября первоклассникам. Что касается международной, по нашему плану, Здесь уже полностью все просчитано, мы успеваем провести акцию. И, допустим, Сергей Иванович говорил, что есть возможность через даже подключать, будем просить, Министерство иностранных дел, чтобы 24 августа, допустим, на какой мы объем выйдем, на какой тираж организовать распространение именно на День независимости в Европе. Ну, мы берем пока четыре базовых страны и Канады. Я не знаю, насколько получится в США, но четыре базовых я имею в виду Польша, Германия, Великобритания и Италия и э, Канада. То есть на эти страны мы в каком-то объеме выйдем и подарим детям этих стран эту азбуку. Почему я говорю подарим, я в этом не сомневаюсь. Именно 24 августа в формате празднования э, Дня независимости Украины. Что касается э, финансирования проекта. Опять-таки мы денег ни у кого не просим. Мы предлагать и предлагаем, уже начали предлагать, участвовать в э, финансовой поддержке массу людей. Значит, прежде всего ставки делаем э, не на какую-то политическую конъюнктуру э, с целью политической рекламы, а, э, допустим, коммерческие предприятия. Почему? Потому что, допустим, э, как я планирую как редактор выпустить эту обетку для зарубежья. Вот идет блок основной, да, обетка, которая расскажет об Украине, написанная детям. И тут же мы будем делать э, э, журнал, который будет рассказывать о спонсорах. Уже интерес спонсоров есть. Ну, а Именно реклама... Этого проекта. То есть даже если не уже тех, кто финансирует, оценочная стоимость, сколько потребуется... Смотрите, средств? пока цельная. Пока, да, здесь масштаб не ограничен. Пока мы финансируем себя сами, вот мы сбросили с деньгами, которые у нас, грубо говоря, есть, и пока платим за все сами. Допустим, уже есть, поступают какие-то предложения, начать деловые переговоры. Что касается вот стоимости самого проекта, мы здесь не ставим какой-то планки. Допустим, в 2011 году, насколько мне известно, идет 350...